Равенсара. Вот такой малюсенький бутылечек, 5 мл. Эфирное масло Равенсара. Оно пахнет издалека, я вам скажу. Очень напоминает эвкалипт и чайное дерево. То есть такое ощущение, что это смесь эвкалипта с чайным деревом, хотя это отдельное растение, называется Равенсара. Это редкое эфирное масло, которое доTERRA создает и в основном дарит. То есть купить его в свободном доступе не получится. И что же за волшебные свойства у Равенсары? Равенсара обладает мощным антимикробным и противовирусным эффектом. Достаточно им просто дышать из пузырька, а лучше из ладошек. Равенсара, она облегчает дыхание, снимает спазмы, снимает кашель. Это очень мощное средство именно для работы с дыхательными путями. Равенсара прекрасно подходит для